Привет. Воевал? Нет. Борода характерная. Либо священник, либо воевал. Слава Богу, бля. Что, слава богу? Слава Богу, священник. Нет, просто слава богу. Нет, я не мусульманин, если вы об этом. Да ладно, православные священники тоже носят бороды. Перестань. Не, nee, я думал, мне просто не меня просто называют все время. У меня борода характерная как у чеченцев, вы понимаете. А я сам украинец, но русский украинец. И, понимаете... Ну, Точно так же, как я. Вот. Русский украинец. вот, понимаете, есть украинский украинцы, а есть русский украинец. Есть большая разница в этом на данный момент, особенно в нынешней ситуации с. Как это, блин, с администрацией Дональда Байдена? Ой, Дональда Байдена, а Джо Байдена. Я по поводу сказанного по поводу дальнобойного оружия. Да, да. Ну это же ожидалось. Так, а мне кажется, ничего не будет. Мне кажется, не посмеют. В смысле, вы считаете, что они могут запускать дроны по Рязани, а не запустят? Рак... Нет, не дроны, не дрон... нет, ну, нет. Они запустят ракеты. Нет, нет. Я сам живу, в, как это, в ЛНР. Понимаете? Поэтому я прекрасно понимаю вообще всю ситуацию. А мне написано, что и вы из варвариты. Что... А, ну да. Как это? Не может такого Я, я, ду вот я думал, мы, так мы с вами соседи. Я из Белгорода просто. Не, вот, а у меня вот Луганская народная республика свободная, блин. Не, ну сейчас его, наверное, в Воронеже. А? Ну сейчас его, наверное, в Воронеж. Нет, нет, ЛНР... Луганская ты? народная республика, в, свободная. республика свободная, хорошо звучит. Да это, это первый гимн. Это, это, это за. Зад, зад, из зад... Это, да. это, это из последнего. Задрочка. Похоже из, на, это за... похоже из на задрочку больше. Так это, блядь, в моей академии. Я учился в Академии культуры и искусств. И это лет так 9 назад. Там был просто такой исполнитель, э, покойный уже на данный момент, просто умер от инсульта. Э, Юрий Дерзкий. Дерзкий. И, вот э, и вот он записывали у него эту песню, когда э, пели ее девочки и пацаны. Mm -hmm. вот. mm -hmm. Ну, такое. Mm -hmm. Ну, у вас все в порядке. Ну как, у нас сейчас погромче, чем у вас. Да я знаю. У вас сейчас потише. Да, это сейчас да, но мы просто, ну мы просто десять лет в этой жизни. Жили, Ой, да, да ладно, да, перестаньте. Ну, Луганск, ну, Луганск ну, от нет. линии фронта находился всегда далеко. Ну мне хотя бы не рассказывайте. Нет, ну, ну не везде. Но везде не приятно, город да, Луганск не везде. всегда находился от линии фронта далеко. Ну да, не так, ну точнее, не то, что далеко, я как здесь прожил 10 лет со времен 2014 года, когда началась заварушка, э, знаете, я вам так скажу. Э, ну, не так громко, как в Донецке, в Мариуполе, как в других городах. Да, но громко. Громко было, иногда прилеты бывают. Что Мариуполь, Мариуполь быстро отскочил. Мариуполь начался только в 22-м. Ну, все равно ну, там, там в, тех, в той местности, я имею в виду, не ну, из Донецка, вы понимаете, ну, точнее, Донецкой области. Ну, конечно, конечно. Да, ну, я вы... живу, я еще раз говорю, я живу в Белгороде. География близлежащих регионов мне хорошо известна. Не, ну, а, ну да. Ой, простите, я думал, вы в Воронеже. А это вы в я сказал, что власти, у вас написано, Воронеже, что вы из Воронежа. А как это может быть такое написано? Что за... Не, не, не понимаю. Не знаю. У нас <связан> это часто бывает. У нас за счет того, что работают рэбы, у нас это часто бывает. Что работает? Вы живете в Луганске и не знаете, что такое рэбы? Рэбы? Да. Это не еврейские священники. Я не... <связан> а кто это получается? М -м -м. Мусульманские священники. Блин, а знаете, есть такие вот, ну на севере это, ой, я забыл, готы, как они или как они, mm -hmm. ну не немцы, не не варвары, а блин, там короче у них был тоже такое священие, Готлип или как-то так назывался. No, да, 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 был. Из, из, из не просто мне нравится, э, как это, ну скандинавская культура и религия. Ну да. княгиня Хельга, да, да? княгиня Хельга. Э -э ну один Фрейя Локи Тор как угу. бы ну такие все боги ну боги Фрейер ну Рэба это немножко рыба, рыба это немножко другое ну а ну да ну а ну а когда они они давно то есть существовали до э, как это до принятия христианства Кто, Рэба? нет это примерно в середине э семидесятых в начале 70-х годов прошлого века. А, -а, -а. а, -а, -а вы, извините, я не в курсе, я впервые слышу, просто... Ну, леер, слышал, красуха, это... вам знакомы такие понятия, как клеер, красуха, так -так житель. Тамплиер? Тамплиер, тамплиер. Да, конечно, вы что, я знаю, естественно, что тамплиеров я знаю очень много. Вот как ну, какой у нас с вами интересный разговор получается, знаете, ну очень похоже на... Я не знаю, если вы хотите дальше разговаривать, давайте разговаривать просто, если нет, я пойду дальше, то есть, ну мне интересно с вами общаться, вы образованный человек. Ну да. А как могут боги воздействовать на изменение геолокации? Так, в смысле, поржать вы спросил. Виду, тогда, когда человек переехал в другую страну. Да, а на... здесь, у меня, а здесь у меня показывает Воронеж. Вот как боги могут на это воздействовать, с вашей точки зрения? Нет, ну по поводу интернета вы имеете в виду, как это может быть? Ну, смысле, а, может быть, я с VPN сижу. Да, может быть, я ВПН. Это тоже какой-то какой -то норвежский бог, да? Не, это вы что, не знаете, что такое VPN? Ну вы возможно. же не знаете, что такое РЭБ. А, ну да. А, простите, прошу прощения. Э, тогда, нет, просто VPN это тогда, когда вы заходите с другого государства на своем телефоне, вот вы разговариваете, выключаете VPN и вы как будто там, с, с Нидерландов сидите, mm -hmm. либо с Парижа там, либо вот там с Нью-Йорка Америки там, mm -hmm. вот это вот ну VPN. Ну Может да. быть, вот я включил эту штуку, но у меня Россия показывает, хотя у меня. У вас Украина но, показывает. Ноги, здесь Украина. Я с многими людьми разговариваю. У вас показывает и Украина, и но тут... точная геолокация Воронеж. Возможно, конечно, ваш VPN передал Украину состав, Воронеж состав Украины. А? Это наоборот, ЛНР это Россия. У ну, меня показывает Украина и ну, Воронеж. Вы воронеж за Украину? Ну а я, ЛНР, возм возможно вы, да, возможно вы уже передали Воронеж в состав Украины, это же дело такое. Предателей у нас много, вы что, сумма никуда сумма не я не, не, занимаюсь такой ерундой. Не, Это, не, не продаете да, Воронеж. Я думал, продавца Воронежа здесь найти. Кого? я за Российскую Федерацию. У меня, он паспорт, одни ЛНР. -овский. У меня три паспорта. Украинский, ЛНР и российский. А зачем вам украинский паспорт? Ну, блин, ну когда была Украина, лнр паспорта не было. Ну, сейчас у вас есть лнр и российский. Зачем вам украинский? Почему вы его не сдали, как положено по закону? у меня есть. Ну, Он по, просто у меня есть. При э, получении российского паспорта положено сдавать украинский, и дай любой другой. Нет, вы не понимаете, нет. Понимаю. Вы, смотрите, нет. А я получал не по украинскому паспорту. По да, Почему смотри, не сдали ланорвосков? Я получал российский паспорт, не по российскому паспорту, а по ЛНРскому по упрощенной программе я его получил за 9 дней. Почему вы не сдали украинский? Я сдал, я сдал 17 а Почему вы не сдали украинский паспорт? А зачем? Ну, вы же гражданин России, любите Россию. А какая разница вообще, что у меня есть дополнительно, ну, есть как какой-то как ведем... момент мало, мало ли чего будет в жизни, понимаете? Угу. Возможно, придется поехать. Откуда я знаю? Я не знаю. А то есть вы не очень ну, любите я думаю, Россию? Вы, я думаю, вы как образованный и умный человек, я думаю, вы поддержите тоже мою точку зрения, потому что, потому что ну, а почему бы и нет, в смысле? А не что знаю, не знаю, вызывает... Вот поэтому я вам честно скажу, таких а как вы... А почему вы такой сильно политический человек? Ну, потому что я военнослужащий армии Вооруженных сил Российской Федерации, и мне не очень нравятся такие граждане, как вы. Мы таких называем трофейными. Потому что вы и туда и сюда, и туда и сюда, нет, трофейный вы это. Знаете, знаю, знаю уклонисты. Я в Белгороде живу, я знаю украинский язык. Подумаете, нет, знаю. Я не говорю про украинский язык, когда я про. Да при чем тут то, то, что я разговариваю на Украине. То, что я сейчас сказал, как будто вы не знаете. Вы все прекрасно знаете. Конечно, знаю. Ну правильно. Подвое говорю, таких, как ну, вы, у нас я называют сказал, трофейными. Украинцы, я Сидят и ждут. Да. Кто, кто, же, кто же победит, Россия или Украина? И вот на ту кто сторону Вот на ту сторону. сторону. Так а зачем вам тогда украинский паспорт? Зачем вы его бережете? Ради чего? Объясните мне. Просто... Берегу. По-русски надо не говорить просто, берегу. Так вы должны Я были обещаю. его сдать. В соответствии с законами Российской Федерации, вы должны были его сдать. Да вы просто сказали, когда получали российский, вы сказали, что вы потеряли украинский или сгорел он у вас. Вы просто соврали. Вы просто соврали миграционный. Конечно, не было. Они проверивали, а у вас нет его. Конечно, безусловно. А у меня нету. Но вы же мне газа, только что сказали, что он у вас есть. Украины, а зачем а газа, вы бережете Украину? Давайте вместе сожжем его. А при чем бережу? Я хочу удостовериться. Думаете, я Нет, берегу. По-русски надо говорить берегу. Давайте удостоверимся, что вы настоящий гражданин России. Берегу, Давайте вместе удостоверимся. Я хочу понимать, а что вы... я хочу понимать, что вы не трофейны, что вы не будете завтра предателем и не переметнетесь на сторону противника. Давайте вместе сожжем. А с чего, попросить? вы вообще, так, с чего вы вообще это взяли, что я способен на такое? Вы Но вы же раз... зачем-то храните украинский я паспорт. Хочу с вами общаться, вы же зачем-то храните вы украинский паспорт. паспорт. Вы, не вы зачем то храните украинский так да, паспорт. Вы меня не слышите, что я вам говорю. Вы меня услышали? Я вам сказал, он у меня просто лежит. Я могу его пойти выбросить в мусорку. Ну просто. Давайте он у меня вместе. Его... Давайте, давайте вместе это сделаем. Или сжечь ему надо. Да, вот, Мне вот. Все равно. Вот. Я Правильно. Я, я вас абсолютно поддерживаю в этом. Давайте возьмем ваш украинский паспорт и. Посмотрим, насколько вы любите Российскую Федерацию вместе. Я хочу это видеть. Блин, ну. Ну, иначе все похоже я на, просто... на пустые слова. Ну, у меня он просто в другой комнате. Ничего я не... подожду. Я никуда не уйду. Но ну, вы ну, подождете. Конечно, однозначно я вам обещаю. Ну, сейчас я тогда повисите, пожалуйста. Сейчас я приду. У меня просто телефон на зарядке. Алло. Да, да, я слушаю вас и жду вас. Сейчас, секундочку. Секунду, подождите. О. Экзорцизм. Алло. Да, я здесь. Как вас зовут? Да, Данил. Очень приятно, Данил. Анатолий Ильич. Мне тоже очень приятно. Это, загра... это заграничный паспорт вражеского это... государства. Ой, блин, а, да, да, точно. Ой, извините, блин, опять ходить туда. Ничего. Ну давайте оба. просто не Ну конечно, были, я вам не доверяю, потому, потому что, что я то, столько раз думаете, видел, я столько раз видел предателей, что, честно сказать, не очень доверяю. Я хочу увидеть, как вы избавитесь. Я не знаю, почему вы решили, что я являюсь одним из них. Вот, потому что вы храните два паспорта. Вы храните два паспорта вражеского государства. Два! И гражданский нет, внутренний храните. Он у меня просто есть, я могу его в любой момент, когда мне скажут пойти его сдать, я его с удовольствием сдам. Так а зачем он вам? Он... У, меня был, но у меня... вас а... уже никто не заставит его сдать. Поймите правильно, вы уже получили паспорт ну, России. Я вот получил вы паспорт. уже получили паспорт России, выстреляют. у вас есть паспорт ЛНР, вас никто уже не заставит. Так, я не за... так подождите, подождите, когда мне нужно было сделать паспорт. Я ехал, я брал копию свидетельства о рождении, копию паспорта ЛНР. Ладно, я я соглашусь. Заграничный извините, паспорт. Пожалуйста, давайте извините, уничтожим... Я давайте уничтожим... Паспорт, вы меня не давайте... Не доверяю. Не, не доверяю, не, не доверяю вот Данилу. Смотрите, вот. Давайте уничтожим паспорт заграничный. Хорошо, я согласен и на заграничный. Тем более, что он старого образца у них сейчас другие, по-моему. Да, хорошо. Ну, подождите сейчас. Жду, жду, Данил. Меня зовут Степан, на всякий случай. Здравствуйте, Степан. Мне тоже очень приятно -то. с вами пообщаться. Наверное, очень много дураков в чат-рулетке этой. Нет, дело в том, что я видел много предателей. Я военный, еще раз говорю. Я понимаю прекрасно, у меня очень много друзей и погибло, и очень много друзей знакомых служат, и это самое, и если что надо будет, мне просто не сказали идти в военкомат, точнее мне сказали, а я сказал, что подождите, мне надо поменять фамилию, ну, потому что у меня фамилия отца, а он мне, ну, не особо... Я это все очень фамилию. хорошо, а что с ну, паспортом для него? Вот, Давайте. А что, как его уничтожить? Как его, ну, берем, зажим галочку, берем пепельницу и сжигаем. Да нет, смотрите, давайте я его лучше порву. Зачем его жестко? Давай, Знаешь, давай, я хочу, давайте, помогать. давайте, достаточно. Смотрите, Покажите, смотрите. что это ваш паспорт. Фотография ваша там есть. Я фотографию не хочу вам показывать, потому что я вам не доверяю. Но я вас-то вижу. А я не, вам не доверяю. Может, вы ничего. порвали чужой паспорт? Нет, это мой паспорт. Ну бабушки, дедушки. Зачем, дедушки не, зачем не рвать, бабушки, дедушки. Понимаете? Я ушедших не, не, в жизни. Я... Вы мне, вы мне не доверяете, вообще в, в кои нибудь. В к сожалению, коей. к сожалению, просто я, я, просто я, я не, очень, не, вы не хочу с вами я очень, вы не я очень сильно переживаю по напарю. этому поводу, но тем не менее я вам не нет, доверяю. Вы меня так, вы меня не уважаете, вы меня не любите, вы меня ненавидите. И, не, не, никакой вы ненависти нет. Я не есть хочу. просто не я, Извините, пожалуйста, я пойду дальше, я не хочу с вами разговаривать, вы меня просто. То есть очень мои, улетаете, мои, мои я, сомнения были не напрасными. Вы порвали. Вы Знаете, порвали, правду, она вы делает, порвали деле. чужой паспорт, как Нет. у кого-то из умерших ваших родственников, отца, матери, бабушки, дедушки, да? Нет. Этот э, загранный а паспорт в сосед. Нету, нету. Я у офицер вооруженных сил Российской Федерации, Федерации. я офицер контрразведки этот э, паспорт в э, соседней с нами вражеской стране это паспорт образца вражеской стране я не образца вспомнил, 15 ли, я не вспомнил, я вспомнил. образца 15-летний образца 20-летней вот, давности вот, это вот, паспорт, говорили, это, вот, паспорт образца 20-летней давности 20-летней давности. 20 давности вам тогда было лет 5. вы не нет, могли не иметь загранпаспорт. Все ну, с вами ясно. Все вы все вы трофейные, толку от вас, как сказала молока. Я не военный я не, я не, я, я вы дам, не военный. Воеваете, вы конечно дам, за моей замены. Если нужно будет пойти воевать, я пойду. Покажите, если ваш, мне скажут, покажите ваш, человек, ваш гражданский. гражданский для, покажите для того, да ваш, того, ваш гражданский просто. паспорт вражеского Заступали. государства. Мам, все. Хорошо, я услышал. Извините, до свидания. Ну хоть один уничтожили. уничтожили. Хоть однией крысы стало меньше. И он же на свой паспорт показал. Ну хоть один. Хоть не будут ехать и менять. Да вы бачили?